Значит, меня Вадим Торопов, я журналист, активист киевского вещи, журналист газеты Наша версия Ты был вчера в охране перед самыми событиями и до конца. То есть как бы по тебе тоже попал, да, я так понял, из разговора, попала палка Беркута, да? Вот. Расскажи, значит, как все было, когда, э, э, то есть, когда это произошло, когда свернулись колонки, где были в это время координаторы э, движения. Так, нападение началось, ну, насколько мы можем, примерно в 4 часа утра. Где-то за полчаса, за час, ну, я точно не могу вспомнить, потому что ну, времени тогда было сложно ориентироваться. Где-то за полчаса, за час до этого свернулась сцена. Как было сказано, сцена свернулась из-за того, что закончилась арен... закончился срок аренды сцены. А, Это срок сцены. аренды сцены, да? То есть, да. а кто ее арендовал, мне известно? То есть срок аренды сцены закончился, все, мы не имеем права пользоваться, ее у нас. Микрофоны были выключены по, по той причине, что, как сказали, не было бензина для работы генераторов. В, тех, в принципе, кухня не работало. А кто сказал, кто это сказал? Так, ну, это сказал звукооператор, я не знаю, как его зовут. Который сидел вот этот на стульчике, возле колорифера, такого, там где, счастливый. как бы если смотреть лицом со стороны Майдана, со стороны Кричатика, то слева он сидел, да, две были такие конструкции ну, да, из, да, э, все, да, да. и он сидел слева, там в, под на стульчике, в одеяле и под вот этим вот обогревателем. Все это свернулось. Я, на самом деле, за некоторое время до да, начала драки, я пошел спать в палатку, я проснулся... В этот пункт обегриву, да? Такая большая да, палатка, МЧС. там, где МЧС сидел, да? да? От власти, которая была. Да. Я там... Сто процентов, на МЧС я проснулся, хотел выпить кофе, ну, у меня себе выпекал кофе, только сделал первый глоток, сразу же забежали, ребята, и говорят, да, да, что нужно идти к стеле. Я пошел к стеле к там, вообще э, защищать вход в э, штаб, какое-то название. Э, все началось с того, что мы увидели Беркут стоит, э, э, и Сзади себя я услышал такие девочек, ну, это девочка, которая работала на кухне. То есть, с любой стороны прорвался уже. Ирина Бондер тогда была, Оксана Епишина, да? Да. Ты, mm -hmm. это, вот, ты про этих, да, говоришь, э, девочек. Ну да, это все девочки, которые. там, там не только эти, там моя одна группница была. То есть там были девочки. Со которые... Львова тоже, да? Да. А как ее зовут? Mm -hmm. Настя. А, а фамилия есть? Ну, чтобы мы восстанавливали ход событий полностью. Настя тут совершенно ни при чем. Она там... Не, ну мы ты, вот связаться с ней, ты можешь с ней связаться? Я могу с ней, но я не, не уверен, что она будет за то, что я... Хорошо, тогда если ты э, с ней свяжешься и спросишь разрешение, обязательно свяжись потом со мной по этому пункту. Okay. Хорошо. Расскажи, что было до того, как, ты говоришь, пропали организаторы, за полчаса уже из организаторов никого не было, да? Я не знаю, как они пропали, потому что я в это время не был, но когда было наступление, их не было, это точно. То есть... Э... Они пропали, то есть, до, еще получается, естественно, не логически, если подумать, они пропали до того, как началось. Нападение. Но это все было в 4 часа утра, во сколько ты пошел спать в палатку? А в начале в три, где-то в начале четвертого, ну в раннем начале, так сказать. Где-то около трех я пошел. Около трех, да? Да. И потом ты говоришь, проснулся уже ближе к четырем, да? да? И подошел, и девочки вот заметили дверку приближающуюся. Ну, это парни заметили, парни прибежали, носили тревогу. Ну, все началось с того, что мы стояли, девочки начали кричать, там пробились сберку, они начали идти на нас, они нас э, начали вытеснять с Майдана, люди падали, девочки падали меня, на это стекло, э, пожилые люди туда падали, все, все куда-то падали, разбивали голову. Кто пытался их поднять, тех сберку ну, убил. Всех, всех били куда угодно, ну, то есть, туда попадали, все пытались убежать, но ну, все же пытались вывести девочек за собой побыстрее, помочь людям, которые были не в состоянии сами ну, встать и пойти, убежать. Они нас выписали с Майдана. У нас было где-то у всех ну, минута-две, может, когда люди просто стояли возле Майдана на тротуаре, они начали разговаривать с милицией, которая стояла за забором, то есть забор, который был окружен, который окружал Майдан независимости. Ну, они начали провозглашать что-то типа такого, ну, что же вы делаете, как вы так можете с людьми, чайный сильный, и так далее, что-то что происходит, что а, как, как такое могло случиться, вы посмотрите, что делается. Потом пришла вторая колонна Беркута. начала... А пели гимн, говорят, когда... Да, пели в это время. То есть когда... запели гимн, да? да, да, да как да, бы как да, защитная да. реакция такая, да? Да, запели гимн, как бы, чтобы показать силу духа, силу, силу духа своего. Прочно. Потом начали беркут выгонять, Колонна людей в в сторону Бессарабки, в сторону Софийского собора. Ну, все пытались убежать, не догоняли, били людей. лежачих били, убили ну, просто всех. Кого не били людей, которые просто сидели на кричатике на лавочке, которые не имели ну, к майдану вообще никакого абсолютно отношения. Добивали лежачих, оставляли их на проезжей части, где ездили машины. То есть люди сами ну, физически не могли встать, потому что по голове били по рукам, по ногам. Это был просто кошмар. Людей забивали. То есть их цель была не выгнать нас с Майдана, их цель была просто нас побить. Просто всех реально сильно побить. Задавить, ну, задавить своей силой, мощью. Ну, в принципе, это удалось. Ну, а дальше разбежался кто куда. А Ты можешь назвать, кто в этот день был комендантом именно охраны? Ну, больше комендант тогда сменился. С день до этого был Сергей, но Сергей это нормальный чувак с нами. Я сюда вообще приехал, продав телефон, чтобы купить билеты, денег не было, бросил работать в милиции. Бросил работать в милиции, да, Сергей? Да. Ну, ну, то есть мы с ним общались. Вот. А кто был... Он какой-то новый, я... Все его просили, но я так и не смог его увидеть, у меня просто был сразу бейджик, мне его дали. Как система выдачи бейджика? Вот там я видел на видео у Динзи 29.11. Да, каждый, день, каждый день был новый кардинар Натаны, и он делал свою систему бейджика, ставил свою подпись. Там, например, ставил дату то есть список заносили где-то заносился этот список в, то есть вот твоя фамилия да, заносится в список ежедневный да был какой-то журнал ну не знаю мою фамилию список не носили мне выписали бейджи так как меня там знали потому что я там уже не первый день меня все знали. то есть попасть в принципе мог записаться куда кто угодно как бы да нет. нет ну как приходили волонтеры ребята которые просили записаться и записывали меня сразу давали бейджик, потому что я там уже работал достаточно долго. То есть меня все знали, и координатор, и девочки, которые в кухне работали. даже Оксана, и комендант, и организаторы большинство. Ну, с кем я мог хотя бы как-то пересекаться. Да, в ну, а так, чтобы пройти прям кто угодно, такого нет, не было. Мы всегда смотрели, кто проходит смотрели на бейджик, чтобы они совпадали с определенной системой, которая в данный день. Мы, мы знали, что где-то могут выписываться бейджики, мы старались проследить, что лишние люди не проходили. То есть работы было много, мы старались. Стояли парни по две колонны, по три, мы брали зары. То есть старались пропускать лишних людей, лишь получалось наших возможностей. Хорошо, а вот как, знаешь, люди хотели выступить возле микрофона, многие жаловались, что их не пускали. Как была система с этим, куда надо было обратиться, чтобы выступить возле микрофона? Занималась это женщина, две женщины. К ним нужно было подходить. А как зовут, не знаешь? Таня, что-то, одна таня, другая не Другой, не помню. А, а кто, кто у них главный был? Там, ну, вот, я знаю, там координаторы были Соболев, там, э, Игорь Луценко, э, кто там еще? Э, ну, как вот происходил этот... Э, то есть кто вот был таким, знаешь, что вот, вот этот человек говорит и по-любому пропускает микрофон. Были такие, ну вот авторитетные как бы, люди есть в любой тусовке. И, ну, вот они Нет, говорят... ну, я не знаю, ну, как обстояли дела с микрофоном, потому что я стоял на охране. Моя задача была пропустить, либо не я пропустить либо человека. Журналисты или не журналисты. Журналистами были тоже проблемы. Слишком много ломилось, мы не всех пускали, там, по одному, по два. Там, ну, те, кто выходил, если, ну, журналисты выходили, могли зайти другие. То есть они журналисты, чтобы выступить, да, туда заходили? Или просто чтобы... Нет, чтобы снимать. А -а -а. За выступление отвечала эта женщина. Если ты хотел выступить, ты должен был подождать возле охраны, она к тебе спускается, ты записываешься. Но... Сейчас я интервью пишу, перезвоню. Да-да, алло. Но желающих было настолько много, что не все физически не могли вести себя в просто. Желающих было очень много. Со стишками, с речью, с музыкой. Там, с чем угодно люди ходили, хотели выступать. Ну, естественно, на, на всех времени бы не крутил, но это действительно так было. Ну, я сам видел очень много, как не Но были такие люди, которые вот э, не пускают, и кто-то подходит и говорит, так, э, вот э, этого человека пропустить. И, и все пропускали. Ну, естественно, но мы-то не всех знаем. А бывают люди, которые договариваются по телефону, например, с кем-то, естественно, ну, если говорили старше, то пропускали. Но это как бы их был Майдан, и их микрофон. Наша задача была просто не Их это чьи? Ну, кто там организатор? Я не знаю, чей это конкретно, кому он принадлежит у нас. Ну, кого у ты знаешь ни... из у нас конкретных не... координаторов, вот, которые были в организации этого всего? Ну, тех, кого вы уже называли, в принципе, Хорошо. больше никого не знаю. Хорошо, у нас Эдуард не было Кур... Эдуарда Курганского знаешь? Нет, нет, этого не знаю. Первый раз слышу. Алексей Гриценко, знаешь? Нет. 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 Я, я мало им. Ну, просто понимаете, сколько там миллион проходило. Я по лицам больше ориентировался. Но у нас не было четко выстроенной иерархии. Просто мы знали, что есть люди-коменданты, они старше нас. Ну, то есть, что они говорили, то мы, в принципе, и делали. Ну, так. Пускали, не пускали. Ну, вот, так, в принципе, дела обстоят. Ну, представься, пожалуйста. Александр. Александра фамилия. Фамилия не другая. Ну ты же называл ее телеканалом там каким-то. Не, не называл. Ну, э, хорошо, но мы с тобой тогда спишемся через этот и обменяемся. У тебя есть телефон, который, да, там во Львове связаться с тобой? Ну, по скайпу просто я лучше напишу, потому что сейчас телефона нет, я буду его восстанавливать. Добро. Ну, на самом деле, я надеюсь, это не будет какая-то провокация. Я рассказал просто... Нет, ты же рассказал, что же есть. Мы сейчас возьмем интервью такое же, как у всех, у кого сможем взять, кого сможем узнать на этом видео, кого сможем увидеть, понимаешь? Ну я, я, ну, я не хочу подставлять ребят, которые со мной работали там, я, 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 я ничего не могу сказать про комендантов э -э Тут надо добраться до, я до истины. Я, то есть, я, я любая на информация, ребят, нам нужна и спасибо, понимаешь, тебе за то, да. что да. любую информацию. Я не могу сказать ничего, я ничего просто не знаю конкретного про координаторов, я их знаю мало. Я не могу, не, я не могу объективно сказать, потому что слишком мало знаю. То есть, я не могу быть против них или за них. то, что они поступили. О, а у тебя, а у тебя был Бейджик, да, охраны это. Да. А, можешь показать, как он выглядит? Просто чтобы зрители поняли. То есть вот такой вот а, сам плюс пресс help. То есть ты как да, сам должен был, а, по помогать, да, если что. То есть, да, я сам сегодня. Да, то есть вот это вот на подпись координатора охраны, да, на, на тот момент. Да. Вот это вот буква «Э» и К, да. То есть, возможно, да? А с другой стороны, как он выглядел? Uh, name карт да? Фото должно было быть, но его но нет. Это не, это не обязательно. Это То понятно. есть, а вот, вот этот э, штрих-код клерк, так. это что было? Да. Вот. Нет, это не обязательно такие были. Большие. То есть, но любой могла быть белая бумажка, любая, да? Ну как, должен быть либо Евромайдан, либо такая. Ну вообще в основном да были такие. Но главное, чтобы было ну, вот что-то больше. А, да, я посмотрю. Вот э, штрих-код, значит, э, КЛ 227 и номер 692-1835-220279. Э, ну, возможно, это что-то да. Выпишите. Я же говорил, пока я там работал до момента, когда нас избили. Я ничего не мог, не мог сказать против организаторов. Это было их делом. Я записался волонтером, я хотел помогать идеи. Я не против абсолютно ничего плохого не могу сказать. Про ребят, которые со мной работали, они ну, добросовестно тоже со мной стояли на холоде и спали очень мало. Ну, то есть те же охранники, те же девочки на кухне. Ну вот в последний момент ты уже не был как бы сам зачислен конкретно в охрану, когда ты проснулся из палатки, ты вышел, ты это уже была как бы не твоя часть смены, да? Нет, это была моя часть Твоя часть То есть ты стоял в цеплении вот именно в тот момент, когда пошли вверх, да? Да, Много там было вот в этот момент незнакомых тебе людей в цепи вот этой охраны? Ну, до этого просто работали, пришли парни-волонтеры, они были новенькие, но ну, они были записаны как ну, тоже, чтобы поддержать нас. Но они получили так же самое, как и мы, их тоже выгоняли. То есть то, что они были новые и не всем знакомые, это ничего не дало. это, не, ну, это понятно, а со стороны дерга это ничего не дало. А, то есть, получается, тоже били всех подряд, да? Били всех, всех, кто там Вот, Но организаторов в это время уже не было. Никого, да? Но, но девочки были, Ирина Бондер, да, Оксана и я не знаю. Оксана была, это точно там. Оксана была. Про Иру не, не помню. Я же говорю, это все происходило очень мгновенно. Нас оттесняли. Я мало что видел, я пытался кому-то помочь, кому видел, кто упал. Но у меня не было времени рассматривать, потому что... То есть, а как помню, они действовали, получается, часть они забрали в автозаке, да? А часть осталась на Майдане людей. Ну, менты мусора, в смысле, того они того они <laughs> <забрали>. э, <laughs> ну, кого они забрали. забрали? Ну, кого-то же не забрали, 35 человек сейчас э, в районе, 20 Но... без вести пропало. А? а? Ну да, так э, отпустили, да? Ну, скорее всего. Так э, как Я они знаю, себя вели? То есть они выборочно, да, кого успели, того э, я не видел, что кого-то забирали, но, как я понял, их на улице уже вылавливали. Сначала нас всех вытеснили с ну, Майдана вытеснили на крещателя. Потом ну, кто просто прятался в переходах, кто куда-то лез через какие-то заборы. Мы ну, просто все, все пытались спастись. Потому что мы ну, видели, что делали эти ребята, так сказать, все, ну, все пытались убежать ну, куда-то. Ты после этого можешь доверять милиции? Я милиции не доверял, я был уверен, что когда-то такое начнется, что Беркут подпадет в нас. Я знал, что такое может быть, но я не могу доверять сейчас. Я абсолютно это. Ну, я просто шокирован тем, что было той ночью. Это, это было просто реально ужасно, что там было. Да, ну ладно, мне не так уж сильно досталось. В принципе, в принципе мне не очень сильно досталось. Я просто смог повертеться потому что всего. А есть ребята, которым очень сильно досталось. Которых пробили сейчас головы. Которые... Ну, я сегодня много таких нафотографировал. Да. Ну, то есть... А ты была тогда? Нет. Суть того, что я хочу сказать, это то, что нас кинули, прокидали нас, ставили одних безоружных, без, оружия, без, оружия, без защитных, без ничего. То есть нас, естественно, легко выперли, а оттуда, естественно, избили, потому что ну, что мы могли сделать, кроме того, как бежать. Бежать их создать мы не могли, потому что надо было помочь. Потому что бросить все, взять бросить. То есть в этом суть все. А что было до до этого, то организаторы по своей сути, чем они на самом деле занимаются, если это на самом деле существует. Я это еще не знаю. Я выступаю именно за этот день, когда избили невиновных людей, абсолютно ни в чем не виновных. И как сейчас мы не э, э, как он красный Красный округ, Красный округ. как это называется? Земле... Красный что? Красный округ, на земле... а -а -а -а. левые, да, которые пришли с красным европейским флагом, да, таким типа. правый сектор. А да. правый сектор, э, да, ребята и, да? их обвиняют. В... Обвиня... Что что? Их обвиняют в некоторые телевизионщики в провокации, говорят, что на самом деле ничего такого не было. Это ребята, да, радикальные, они к нам подходили, они пытались прорваться на сцену, потому что им не давали слово, но в конце концов им дали слово на сцене. Э, они они говорили, что нам нужны какие-то активные радикальные действия, но они не собирались с нами драться, это 100%. То есть и Беркут они не провоцировали? Они не провоцировали. Они стояли в боевой готовности, они были против этих всех титушек и гопников, которые там стояли за Майданом. Это все знали, что они там есть вокруг. Они собирались, эти ребята защищали нас. И, и провокация является то, что их называют провокаторами. Это абсолютный бред. Это чушь. На них просто... Не, я знаю этих ребят лично, человек. я могу за каждого из них поручиться. Это, это чушь. Этого не было. Они, они были с нами, они были за нас, а меня они нас защищали. Это очень несправедливо, в чем-то обвинять какой-то провокации, в том, что это из-за них все это завалилось. То есть журналисты а каких каналов обвиняют? О, я не знаю, но ну каких-то передовых наших каналов. То есть по новостям это объявляли, но с той предпосылкой, что об этом сказали в России. Ага, ага. То есть вот так они поступили. Понятно. Мне просто обидно за ребят, которые ни за что пострадали. Мне как бы ладно, между мне не очень досталось, но реально ребята ни за что получили очень серьезные травмы. И я считаю, что То есть... есть правый сектор до конца сражался с ними, да? Правый сектор получил самый больше из всех. Их очень жестоко били. И правый сектор помогал ребятам, которые помогали правому сектору, оттягивали, потому что их просто убивали, да. Просто-напросто. Уже лежачих там добивали, они без сознания люди лежали но ну, они, они, молодцы, они помогали, ну, они молодцы. Я о них ничего плохого не могу сказать. Они герои, молодцы. они традиционные герои, они геройствуют каждый день. Они лежат возле телевизора, лайкают там в фейсбуке. Это наши ребята. То есть, понимаете, я, я считаю, что это должно оглашаться, что, такое, что Суть, суть этого дня должна быть оглашена, что это неправильно, как поступили. Никто даже перед нами не извинился. Почему мы должны были это переживать, если это можно было избежать? И что, ну, как это вообще объяснить? Почему никто ничего не действует? Почему нет никаких санкций? Почему не разбираются, кто виноват? Почему не стоят сейчас на сцене продолжают своего разума, не слова Украины, я все это понимаю. Но в этом нужно разбираться. Это серьезное преступление этих людей было. Спине людей. С... Сейчас создана юридическая группа, которая этим занимается. Это должно быть. Ты Дай, готов ты... написать заявление и идти в Европейский брать, суд по правам? Я готов, да. Я... Uh, у меня есть я адвокат, адвокат вот, только что звонила адвокат, женщина. Uh, сейчас вот я с ним свяжусь и как бы надо координаты надо... тем людям, которых побили, им должна быть оказана материальная поддержка, чтобы так они вот смогли и... провести лечение нормально, адекватно, не то, что им просто перевязали голову. А то, тебе куда попали конкретно? Тебе, Мне в плечо ударили, у меня ничего страшного нет, у меня просто плечо болит, и это заживет. Но людям, которых... По, по голове били, у которых руки выгнуты, им должна быть оказана адекватная медицинская помощь, и они не должны это оплачивать сами, они не должны сейчас стоять где-то там на Майдане с перу. Но это все делать только для европейского суда по правам человека. Я что... вообще думал обращаться, с... то есть тебе готовы, есть люди, которые готовы тебе оказать юридическую поддержку бесплатно. Ты главное, чтобы ты был готов идти до конца. Ты готов идти до конца? Ну я-то готов, тебе? но у меня меня нету, ну, не то, чтобы у меня нет претензий, я не собираюсь получать медицинскую помощь. Но нет, нормально. Э, ты можешь получить моральную помощь, потому что это была акция мирного протеста. Вы да. не провоцировали никого. Значит, есть закон Украины, что если э, только решением суда могут прекратить э, акцию протеста. Такого решения не было предъявлено. Милиция, согласно закону милиции, да, сначала да, должна это, предъявить это все... свои законные требования. То есть вам, вам предъявили да. требования, к вам да. представились, подходили кто-то, нет, сразу да. же начали. То есть это было нападение просто вооруженной незаконной группировки. Потому что законная группировка бы сначала озвучила свои требования. То есть видно законного милиции. Представиться, назвать посаду. Я вообще думал просить где-то политического удержища посадить. Ты имеешь на это право. Вот тебе адвокаты имеешь. Тебе адвокаты могут помочь. Я просто не собираюсь стоять там в охране ради того, чтобы такое случалось Эти люди даже не извинились перед нами Они вообще ничего не сказали Просто вообще ничего Никак не помогли Не знаю, что вы думаете про Руслан, но я ничего об этом вообще не знаю Но она нам помогла Я не знаю ее настоящих мотивов Надеюсь, они все-таки добрые Но она нам хоть чем-то помогла, в от других Ну Чем она помогла? Она скоординировала движение. Я и позвонил. Я когда побежал в Макдональдс, ну, я там сидел после этого, как сбежал с крещатика. Я решил там поесть, выпить кофе. И я не знал, куда мне идти, у меня нет телефона, я не знал к кому обратиться. Я, я понимал, что на улице ну, небезопасно. Сейчас будет бродить сейчас ночью по крещатику или куда-то идти. Куда идти я не знал, была глухая ночь уже. Я решил позвонить Александр, пришла где позвонить прислание. ну раз ты такая нас поддерживаешь лично, то говори теперь, что делать. Она, на мое удивление, взяла трубку. Я говорю, у нас побили Берк. она говорит, я знаю, я знаю, типа, мы собираемся на Михайловский золотой верх, типа, приходи. Там сейчас... Когда это было около... утром? Это было около 6 часов до утра. Я взял такси, приехал туда. Она там с нами сидела. Она добиралась, добралась в американский конгресс, это было принято, телефонный разговор с американским конгрессом ну, там эта женщина, которая с ней разговаривала, она говорила что-то про э, то, что к применены экономические санкции. Ну, а... ну ООН подписали конвенцию, ну, а Руслана говорила, вас. мне плевать на вашего Януковича, мне, я требую, чтобы у меня этих ребят, студентов, была безопасность сейчас. Я требую, чтобы вы делали что-то, какую-то помощь, чтобы не обезопасить людей, которые там сейчас пострадали. То есть она в этом ключе шла. Что... Потом она требовала аудиенции с послом Америки, послом США в Украине. Но это были требования в ну, то есть она начала привлекать всех журналистов, которые могла. Я рассказывал им все истории. говорил, точные цитаты. Ну, просто пишу. она еще рекламировала, была в агит команде Попова, который э, как бы прямая власть в Киеве, который ставленник, которого мы не выбирали. Она рекламировала референдум, который должен узаконить все незаконные застройки. А сейчас она хорошая Конечно. Это было год назад. Это не провокация. Она за это получила бабку. Ну сейчас она нам помогла. Ну я не, я не знаю ее мотивов, но я ей благодарен. Мы... Она, она сделала намного больше, чем я. Мы это тоже выложим. -то. То есть нам главное как бы понять, что происходит. Есть, я, я, я сейчас против Руслана не могу ничего сказать. То, что вы говорите, я об этом не, не, я же, я не могу с вами согласиться. Ну, я тебе скину ВКонтакте говорить, потом фотографии, чтобы ты понял, что... о чем идет речь. Ну я же говорю. Что? Сейчас? Mm? сейчас? Хорошо. Ну все, э -э спасибо. Спасибо, Пожалуйста. что ты э -э как бы согласился, уделил время, что ты после того, что трое так не спал, но благодарю. То есть ты уже зачислен полгероем. Ну да, да. Все, кто там был автоматически. Вот. Ну, надеемся, что правда восторжествует, и мы разберемся, кто слил Майдан.